Чеберлоевцы – это чеченское общество, основообразующее и составляющее чеченский Тукхум, Чеберлой. Исторически чеберлоевцы проживали в юго-восточной части Чечни на границе с Дагестаном. Своим духовным центром чеберлоевцы издревле считали село Макажой. Макажой – это село в Чеберлоевском районе Чеченской Республики. Село Макажой долгое время было крупным центром чеченского Тукхума Чеберлой. Чеберлоевцы имеют также другое название – экзоэтноним Татбутри. Язык – чеберлоевский диалект чеченского языка. По чеченским преданиям большие связи чеберлоевцы имеют с нашхоевцами, с крупным чеченским тайпом – нашхой, а также с шароевцами, с крупным чеченским Тукхумом – шарой. Альшевский Милентий Яковлевич, русский военный писатель, генерал от инфантерии, участник покорения Кавказа и Крымской войны. Про чеченские предания также писал: жил богатырь Нохче, у которого было 12 сыновей, таких же крепких и сильных, как он сам. Когда Нохче дожил до глубокой старости, то его потомство, состоящее из внуков и правнуков, оказалось столь великим, что во избежание распри и неудовольствий, он дал совет своим сыновьям расселиться по горам и не ближе, как на день пути один от другого. При этом заповедал им не спускаться с гор и беречь свои леса, потому что в тех и других заключалось их согласие и спокойствие. Разделившись на 12 отдельных семей, сыновья Нохче место своего водворения назвали по своим именам, и с того времени образовались общества, известные нам и поныне: Ичкери, Аух-Чеберли, Шубути-Шатот-Зумса, Кисти, Цеари, Галаш, Галгай, Джерах и Ингуш. Источник – Альшевский М. Я. Кавказ с 1841 по 1866 год. О происхождении, образе жизни, нравах и обычаях чеченцев. Наш способ ведения с ними войны. Тайпы Тукхума Чеберлой, Тайп Ачалой. Ачалой Тайп Тукхума Чеберлой. Также Ачалой покинутый аул в Чеберлоевском районе Чеченской Республики. Аул расположен на левом берегу реки Ачалайн-Ака, к юго-востоку от районного центра Шаро-Аргун. Тайп Басхай. Басхай Тайп Тукхума Чеберлой. В свое время чеченец этого тайпа по имени Ма-Аш воевал против Шамиля, собрав в свою дружину самых отважных чеберлоевцев. Тайп Богачарой. Богачарой Тайп Тукхума Чеберлой. Выходцы из Аки. Чеченский историк Лича Ильясов писал: согласно полевым материалам, чеченский тайп Богачарой выселился из района, который находится у истоков Сунжи, у горного хребта Богучар. В те времена этот тайп относился к Тукхуму Аки. Богачарайцы и даже после переселения на правый берег Шаро-Аргуна продолжали считать себя частью акинского Тукхума. Часть богачарайцев еще в XVI веке основала село Богачары у выхода из Аргунского ущелья неподалеку от селения Гайты. В 1825 году оно было сожжено русскими войсками в результате трехдневного сражения. Источник – журнал «Чеченское общество сегодня», выпуск 17. 2008 год. Исторические области Чечни. Глава из книги Личи Ильясова «Тени вечности». Аки, страница 18. Тайп Босой. Босой Тайп Тукхума Чеберлой. Выходцы из Нашха. У Тайпа есть своя гора, Буосой-Лам, высота 1891 метров. Родовое село, Басой, покинутый аул в Чеберлоевском районе. Тайп Бунихой. Бунихой Тайп Тукхума Чеберлой. Основатели аула Буни. Аул входит в состав Макажойского сельского поселения. Тайп Дай. Дай Тайп Тукхума Чеберлой. Выходцы из Нашха. По рассказам выходцев из аула Дай, основателем аула Дай в Чечне являлся переселенец из исторической области Нашаха человек по имени Дай. Тайп имеет свою гору, Дайлам. В древние времена по знаниям эрстхойского историка Аслана Эльмурзаева Тайп Дай играл роли в истории Орстхаевцев и был частью Тукхума Орстхай. Источник – общественно-политический, литературно-художественный, иллюстрированный журнал «Жизнь национальностей». Статья Аслан Эльмурзаев. Многоликая Россия, Кавказ и его народы, Арстхай. Тайп Желашкхой. Желашкхой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Ихарай. Ихарай Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп имеет свою родовую гору Ихарай-Лам. Ихарайцы часто конфликтовали с соседними андийцами, которые пытались захватить земли ихарайцев. Тайп Кирей. Выходцы из Тукхума Шарой. Входят частично и в Тукхум Шарой и в Тукхум Чеберлой. Тайп Казаной. Казаной Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Кулой.
Кулой Тайп Тукхума Чеберлой. У Тайпа есть своя гора Кулой-Лам. Тайп Макажой. Макажой Тайп Тукхума Чеберлой. Выходцы из Нашха. По преданию Тайпа Макажой, их родоначальником был Турач, переселившийся в эти места из Нашха. Макажой – исторический центр чеберлоевского общества. Тайп – Нижалый. Нижалый Тайп Тукхума Чеберлой. У Тайпа имеется своя гора, которая носит название Тайпа, Нижалой-Нлам, Нижалый Цеев гора. Тайп – Нохшкелый. Нохшкелый Тайп Тукхума Чеберлой. Выходцы из Тукхума Шатой. Тайп Орсой. Орсой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Ригахой. Ригахой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Садой. Садой Тайп Тукхума Чеберлой. Про Садой много разных версий, многие Садой считают себя выходцами из Нашха. Тайп Тундукой. Тундукой Тайп Тукхума Чеберлой. В родовом селе Тайпа сохранился памятник легендарного чеченского воина Халча. Однако от них остались только руины, на камнях которых сохранилось очень много петроглифов. Тайп Харкарой. Харкарой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Хиндой. Хиндой Тайп Тукхума Чеберлой. Родовая гора Тайпа Хиндай-Лам. Тайп Бумхой. Бумхой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Хой. Хой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Сейкарой. Сейкарой Тайп Тукхума Чеберлой. Тайп Чубахкинарой. Чубахкинарой Тайп Тукхума Чеберлой. Выходцы из Нашха. Родовое село Тайпа Чубахкинарой Цеев, Чубах-Кенерой. По преданиям Чубахкинарой Цеев село Чубах-Кенерой основано выходцами из нашхойского аула Килах. Таким образом мы получаем целых 24 тайпа, которые составляют Тукхум Чеберлой. Как видно, чеченцы-чеберлоевцы имеют в том числе акинскую, шаройскую, шатойскую, а также особо мощно нашхойскую составляющую. Формирование чеберлоевцев как общество состоялось в очень древние времена. Возможно, конечно, здесь не полная информация про тайповый состав Тукхума Чеберлой. Многое на сегодня забыто, мы преподнесли информацию вкратце. Тайпы – это сложная тематика, как для просто интересующихся чеченцев, так и даже чеченские историки скажут, что тема эта непростая. Можно добавить, в дополнение, что, к примеру, что по общечеченским и в частности чеберлоевским преданиям, в частности преданиям самих представителей чеберлоевского тайпа Хой, чеберлоевский тайп Хой в Чеберлое тоже из Нашха. Некие Алхаст и Амин были родными братьями, которые прибыли из Нашха и основали село и тайп Хой в Чеберлое. В частности, по чеберлоевским преданиям считается, что были в Чеберлое и такие тайпы, как Дангарой, Лишкарой, Асхарой, Сеиндой и другие. Также сегодня известно, что село Дай сегодня входит в Шатойский район, а по чеберлоевским преданиям считается, что село Дай ранее входило в Чеберлоевский район. В феврале 1929 года при укрупнении административных районов Чеберлоевский район был расформирован, его территория частично вошла в Шатоевский район и так далее. Тайп и село Дай всегда относились к чеберлоевским чеченцам. Чеченский историк Лича Ильясов пишет, Ичкерия и Чеберлой были районами, которые чеченцы заселили сравнительно поздно, по крайней мере, после ухода оттуда войск Тимура, при их миграции с запада на восток. До их появления в этих местах, согласно фольклорным источникам, жили орстхайцы и этническая группа чеченцев, о строительных традициях которых в этом регионе ничего не известно. Хотя, по преданию, они тоже жили в башнях, и строительство легендарной башни Навруз-Гала приписывается им. В Чеберлое жилые и боевые башни имели широкое распространение почти во всех районах. На границе с Дагестаном боевые башни и укрепления, Хой, Казыной и Харкарой, были построены правителем, который был послан туда из Нашха. Множество башен, жилых и боевых, в Чеберлое было разрушено во время Кавказской войны. В течение сравнительно короткого периода времени здесь было несколько крупных восстаний и против Шамиля, и против российских войск. Все эти восстания были жестоко подавлены, а селения, жители которых принимали в них участие, разрушены. С особым рвением и воины-имамы, и российские солдаты уничтожали башни. Их руины до сих пор можно видеть во многих уже опустевших селениях Чеберлоя и соседних районов. Источник Лича Ильясов. Культура чеченского народа. 2009 год. Страница 203.
На наш взгляд, объективно анализируя эту информацию, можно добавить и то, что часть ОРСТХФЦФ приняли большое участие в формировании Тукхума Чеберлой, по крайней мере как по общечеченским преданиям, так и по преданиям самих чеберлоевцев. В давние времена орстхаевцы проживали в Чеберлое, только само собой естественно, не весь целиком Тукхум Орстхай. В другом своем труде чеченский историк Лича Ильясов пишет: Чеберлой – историческая область, расположенная на юго-востоке Чечни, это наиболее отдаленный и недоступный район Чечни, который практически не имел никаких контактов с внешним миром. Вероятно, именно поэтому в чеберлоевском диалекте чеченского языка сохранились архаические черты, которые сближают его с западными вайнахскими диалектами, особенно с ингушским языком. Топоним Чеберлой восходит к чеченскому «чебааре» – ровное место, котловина, а «лой» является топонимическим суффиксом. Чеберлой стал заселяться чеченцами, которые эмигрировали из западных районов Кавказа, сравнительно поздно, не ранее 15 века. У некоторых тейпов, живущих в районе Чеберлоя, сохранились предания об их происхождении из западных районов Чечни. Так, к примеру, по преданию тейпа Макажой, их родоначальником был Турач, переселившийся в эти места из Нашха. В русских источниках впервые Чеберлой упоминается в документах XVI-XVII веков как Чебрил, а жители этого края называются шебутянами, шубутами. Особенности материальной культуры этих районов свидетельствуют о существовании на этой территории дочеченского субстрата. По всей вероятности, вплоть до конца 15 века на территории Ичкерии и Чеберлоя жили другие племена, которые затем были большей частью вытеснены, а частично ассимилированы чеченцами в их передвижении с запада на восток. Доказательством этому могут служить и более древние пласты археологической культуры этих территорий. Вероятно, эта миграция была длительной, так как в преданиях местных жителей говорится о том, что до поселения их предков в этих местах жили орстхаевцы. Это все снова говорит о том, что в формировании Тукхума Чеберлой большое участие приняли и орстхаевцы, только не совсем понятно, что имеет в виду Ильясов, когда пишет, что на территории Чеберлоя есть свидетельство некого дочеченского субстрата, и в то же время пишет, что там до прихода чеченцев жили орстхаевцы, та же самая чеченская этническая группа. Возможно, Ильясов имел в виду то, что в Чеберлое жили чеченцы орстхаевцы до прихода туда других чеченцев. Впрочем, в любом случае это все снова говорит о том, что в формировании Тукхума Чеберлой большое участие приняли и орстхаевцы. Далее Ильясов пишет: религиозные действия и праздники в Казане сопровождались общественным пивоварением. В чашечном камне в помещении толкли ячмень для ритуального пива. Подобный камень можно видеть рядом с жилой башней в селении Туга в Майсте. Жители Чеберлоя одними из первых среди чеченцев приняли ислам. И, вероятно, поэтому здесь не сохранилось, в отличие от других районов Чечни, склеповых захоронений. Но тот факт, что здесь очень много склеповых надгробий, говорит о том, что они были распространены в свое время и на этой территории. Во времена имамата Шамиля чеберлоевцы оказали жестокое сопротивление попыткам имама вести шариат в своих обществах. В ответ Шамиль вел в Чеберлой войска, состоящие из аварцев и андийцев, и восстание было потоплено в крови. Многие селения Чеберлоя оказались разрушены и сожжены, в том числе по приказу Шамиля было уничтожено множество боевых башен. К западу от озера находится группа селений, самым крупным из которых является Макажой, который чеберлоевцы издавна считали своей столицей. По мнению чеченского историка Ат-Сулейманова, топоним Макажой соответственно. Наименование тейпа Макажой связано с древним военным термином «макаш», клинообразное построение воинов-копьеносцев во время атаки неприятельских войск. Такой клин двигался впереди атакующих войск, первым рассекал вражеские цепи, заходил в тыл врага, брал его в окружение и уничтожал. В Макаш входили самые отчаянные и физически выносливые воины. В Макажое почти не сохранилось памятников архитектуры. Единственной достопримечательностью его можно считать жилую башню, перестроенную в мечеть. Недалеко от Казане находится селение Хой. Этот топоним с чеченского переводится как «стражники». Вероятно, это связано с тем, что селение было пограничным и его жители несли сторожевую службу.
Об этом, кстати, напоминает и Хойнгала, башни стражников, единственная боевая башня, оставшаяся от укрепления. Башня возведена на скальном основании из хорошо обработанного камня, кладка на глинисто-известковом растворе. Хотя и по архитектурным приемам и технике кладки видно, что башню строил чеченский мастер, она отличается от классических вайнахских башен. Она ниже и приземистее, к тому же имеет не совсем обычный для вайнахских боевых башен машикули, опоясывающие ее сплошным квадратом. По своим пропорциям башни Чеберлоя ближе к осетинским. Боевая башня в селении Хой украшена множеством петроглифов, это и перекрестия с кругами и круги с волнистыми узорами, то есть символика, характерная только для вайнахских башен. К востоку от Макажоя находится селение Харкарой. На скалистых склонах, среди средневековых руин возвышается боевая башня, единственная сохранившаяся средневековая постройка. В стенах башни много бойниц. В юго-восточной стене башни вмонтирован камень с изображением руки мастера. Вокруг селения Макажой разбросаны более мелкие средневековые поселения Джалк, Тундухой, Орсой. Однако от них остались только руины, на камнях которых сохранилось очень много петроглифов. В селении Орсой также сохранились развалины циклопических построек. Источник Лича Ильясов, Тени вечности. Можно информацию найти и на чеченском научно-историческом сайте. Напишите в поиске «Нахчала. Исторические области Чечни. Чеберлой». Кстати, интересно, что чеченский историк Лича Ильясов пишет, что чеберлоевские башни схожи с осетинскими, в то же время ученый-антрополог В.П. Алексеев писал, что осетины в антропологическом отношении кавказионское, местное население, дейронизация и, скорее всего, говорившее на кавказском языке. Источник В.П. Алексеев. Историческая антропология и этногенез. Чеченский историк Хаджи Хизриев писал, в осетинском языке сохранились все гортанные звуки чеченского языка, что еще раз подтверждает кавказское происхождение осетин и чеченский субстрат осетинского языка. Антропологический материал также доказывает, что осетины, балкарцы и карачаевцы такие же чистые кавказионы, как и чеченцы. Источник Хаджи Хизриев. К вопросу о чеченцах в древности и средневековье. По генетическим данным также давно не новость, что у осетинского народа стали выявляться родственные связи с чеченским и ингушским народом. Чеченский ученый-генетик и руководитель чеченского ДНК-проекта Пахрудин Арсанов объяснял чеченскому историку Хасану Бакаеву, что по генетическим ветвям многие осетины имеют родство с чеченской нашхоевской ветвью. Источник – историк Хасан Бакаев. Жизнь в Древней Антарктиде. Выпуск 75, 4 часть 72 выпуска. Кроме того, Арсанов объяснял, что гаплогруппы лишь классификация, чтобы легче изучать, на них не надо зацикливаться. Родство ищут по ветвям, общие предки могут быть и у J2 и у G2. Ошибка считать нахской лишь J2. Источник Хасан Бакаев и Пахрудин Арсанов. История чеченцев и ингушей в свете ДНК-исследований. Выпуск 17. К примеру, также по чеченскому ДНК-проекту Chechen Naukche DNA Project можно найти дегорция от G2, про которого написано «чеченский предок». Все это намекает на чеченские нахские корни осетинского народа по генетике и их переход на иранский язык по лингвистике. Осетинский историк Тамерлан Камболов ко всему объяснял, что осетинским историком В. Абаевым в осетинском языке было выявлено около 350 осетино-чеченских, 350 осетино-ингушских и 25 осетино-бацебийских параллелей. Причем есть прямые параллели осетино-чеченские, именуя ингушские в дегорском диалекте осетинского языка. В параллелях осетино-дагестанских было выявлено около 900 параллелей. Это все нам намекает на проживание предков осетин в более восточном направлении от нынешнего ареала, подметил Камболов. Источник – взаимовлияние осетинского языка и языков нахо-дагестанской группы. Языковая среда, то есть, чеченский историк Лича Ильясов в книге «Лича Ильясов. Тени вечности» пишет, что башни чеченцев Чеберлоя схожи с осетинскими, а в осетинском языке большие параллели с нахскими языками, чеченским, ингушским, бацебийским около 725 параллелей, а также большие параллели с дагестанскими языками, около 900 параллелей. В то же время, Чеберлой как раз находится на границе с Дагестаном, что само собой влияло на язык чеберлоевцев. Выходит, из этого всего можно допускать, откуда гипотетически могли продвигаться осетинские предки.
Более того, совсем необычное мы выяснили при общении с алагирцами. В Чечне есть село Дай, в Тукхуме Чеберлой есть общество Тайп Дай, а в Алагире есть с тем же названием село Дай, где находится полуразбитая сторожевая фамильная башня алагирской фамилии Биазровых Биазровы. Сегодня село уже переименовано в Дайкау. Та же чечено-акинская фамилия Дударовы и коренная алагирская фамилия Дауровы – это фактически одно и то же. Или, к примеру, у чеченского тайпа Майста есть село и башенный комплекс Туга, а в Алагирском районе есть башня Курта и Тага. Башня Майстинцеев Туга и алагирское имя Тага опять почти одно и то же. Кстати, башни Чеберлоя и осетинские, особенно в Алагире, правда очень схожие. Впрочем, про проживание чеченского населения в древности, как и в Алагире и в целом в Осетии, слухи давно были. На эти параллели в целом следует немедленно обратить внимание чеченским и осетинским историкам. Есть и другие параллели. Самоназвание осетинского народа – Ирон. А в Тукхуме Чеберлой есть тайп с названием Ихары. Такая трансформация, как Ихары, Ирон, вполне допустима. В то же время здесь допустима трансформация и название чеченцами и ингушами осетинского народа, ведь нахи называют осетин Хирий, а трансформация Ихарой Хирий также вполне допустима. Что-то слишком много совпадений у осетинского народа с чеберлоевскими чеченцами, это безусловно надо исследовать. Известный чеберлоевцей Дада Залмаев, отец Дады, некогда погиб в одном из боев с царскими войсками. Сам же Дада также был предводитель восстания против царских войск в Чечне. Принял участие в нескольких боях, в одном из которых Дада и его воины попали в плен и после были повешены. Дада был из чеберлоевского тайпа Чубахкинарой, а также Идельведенский, Наиб имама Шамиля. Представитель чеберлоевского тайпа Макажой, Гази Алдамов, председатель Мехкхела и один из предводителей чеченского народа. Выходец из чеберлоевского тайпа Макажой, Адин Сурхо, представитель чеберлоевского тайпа Казаной, возглавил чеченцев в борьбе против кабардинского князя Мусаста. Кунта Хаджи Кишиев из чеберлоевского тайпа Гумхой, чеченский суфийский шейх и другие. Есть и свидетельства отношения чеберлоевцев и других чеченцев к аланам. Чеченский историк Далхан Хажаев писал: «Связи, налаженные в последнее время с нашими зарубежными соотечественниками, уже дают свои ценные плоды». Настоящей сенсацией для истории Чечено-Ингушетии и всего Северного Кавказа является сообщение о существовании арабоязычной рукописи аланского историка, мусульманского ученого и проповедника Аздина Вазара, сведения о которой вместе с ксерокопией на арабском и чеченском языках передал в Чечено-Ингушский государственный объединенный музей иорданский чеченский историк из Иорданского хашемитского королевства Абдул-Гани Хасан. Рукопись гласит: предки Аздина вышли из аланского племени Нохчи, чеченцы. Аздин Вазар в своей книге описывает страну Алан, средневековый автор не отделяет чеченцев от алан, считая их одним народом. В своей книге Аздин Вазар упоминает племена и общества. 1. Адый, 2. Аздой, 3. Шейший, видимо чеченский тайп Пишхой, 4. Кайнажой, видимо чеченский чеберлоевский тайп Казаной, 5. Дайхой, видимо чеченский чеберлоевский тайп Дай, 6. Хой, видимо чеченский чеберлоевский тайп Хой, 7. Сакхой, 8. Садой, видимо чеченский чеберлоевский тайп Садой, 9. Ваной, 10. Малхой, видимо чеченский Тукхум Малхий, 11. Нашой, видимо чеченский тайп Нашхой, 12. Асой Асхой, видимо чеченский чеберлоевский тайп Орсой, 13. Аной, 14. Гойтой, видимо чеченский тайп Гатой, кстати тайп известного чеченского абрека Хасухи Магомадова, 15. Артой, 16. Мартой, 17. Сейрасакхой, видимо чеченский чеберлоевский тайп Цейкарой, 18. Меда Адой, 19. Назрой, 20. Бартой Бартлой, 21. Арваной, видимо чеченский тайп Арганой, 22. Ширваной, видимо чеченский Тукхум Шарой, 23. Кхеладай, видимо чеченский тайп Хилдихарой, 24. Ады, 25. Эдой, 26. Гундукьей, видимо чеченский чеберлоевский тайп Гумхой, 27. Ташхой, 28. Сартой, видимо чеченский тайп Сатой, 29.
Гилой, видимо чеченский тайп Гулой, 30. Силой, видимо чеченский тайп Салой, 31. Суберой, видимо чеченский тайп Сербалой, 32. Гардой, видимо чеченский тайп Гардалой, 33. Мазигутой, 34. Вантлой, 35. Кештой, 36. Албаздуклой, 37. Аршой, видимо чеченский Тукхум Арштхой, 38. Сиброй, 39. Нашхо, видимо чеченский тайп Нашхой, 40. Нахаш, 41. Ахший, 42. Вахш, 43. Тханах, 44. Байнах, 45. Мартнах, 46. Нартнах, 47. Авхаш, 48. Нажашин, видимо чеченский чеберлоевский тайп Нижалой, арабоязычный источник средневекового аланского ученого, путешественника и миссионера из чеченцев Аздина Вазара еще предстоит исследовать ученым, историкам и лингвистам. Источник – газета «Республика» от 14 февраля 1991 года. Материалы разворота подготовлены старшим научным сотрудником Чигом Далханом Хажаевым. Аланский историк из чеченцев. Какие общества мог перечислять Аздин Вазар, добавлены сугубо наши комментарии. Стоит отметить, что в целом история чеберлоевцев еще мало изучена и безусловно эту историю еще надо исследовать. Некоторые чеберлоевцы считают себя древнейшим обществом и что сам Чеберлой был заселен ими очень давно, намного в более древние времена, чем считают разные историки.